There we go. So welcome everybody. I'm sure we'll get joined by many more on the way through today's Zoom. И всем добро пожаловать. Я уверен, что мы получим удовольствие от сегодняшнего зума. So we begin, shall Итак, we? мы начинаем. Yep. Начинаем. So the chapter is called Whoops. Oops. Итак, глава называется «Упс». So Упс, как по-английски. in 1993, while studying at the University of Waikato in New Zealand as a mature student, what a label, I experienced what we thought had been my first stroke. And can someone remind me later to explain them? But during the whole experience, I felt an amazing calm come over me. Even though I couldn't communicate with my friends as they tried to keep me awake and breathing, all the important things we think of as important at the time when somebody is having a bad day, I was calm within. I felt almost as if I was an observer. I also knew very clearly that I had had a stroke. I couldn't feel my left arm, speech was slurred, and then something in my mouth got in the way and I couldn't speak. Everything came out wrong. A friend trying to keep me alert commented on how lucky I was, as the last time he got legless and couldn't talk, it cost him a fortune and I got there for free. He was talking about buying lots of alcohol. I still get a grin when I think of that day and the way my friends worked to distract and keep me conscious. Итак, глава называется «Упс». В 1993 году во время обучения в университете Уаикато в качестве зрелого студента, вот так ярлык, я пережил то, что мы решили было моим первым инсультом. Может, кто-нибудь напомнить мне, чтобы я объяснил это позже? В течение всего этого опыта я чувствовал, как меня охватывает удивительное спокойствие. Несмотря на то, что я не мог общаться с друзьями, пока они старались поддерживать меня в сознании и с дыханием, ну, знаете, они делали все, что мы считаем важным предпринять, когда у кого-то ужасный день. Внутри я был спокоен. Также я четко знал, что у меня произошел инсульт. Я не чувствовал свою левую руку, речь была невнятной, а затем что-то во рту стало мне мешать, и я не мог говорить. Все выходило неправильно. Друг, стараясь поддерживать меня в сознании, говорил, какой я везунчик, потому что когда он в последний раз не мог стоять на ногах и говорить, это стоило ему целого состояния. А я получил все это бесплатно. Друг тогда имел в виду алкоголь. Когда я думаю о том дне и о том, как мои друзья старались отвлечь меня и поддерживать в сознании, это все еще вызывает улыбку на моем лице. The campus doctor came along saying that I was fine and just hyperventilated. He hadn't done any of the checks that he had recently taught all the graduates to do when first aiding students in distress. So the ambulance staff walked me to the lift, my left leg now dragging, down to the ground floor and out to the ambulance. As I was such a large fellow, 125 plus kilos, they, in their wisdom, decided that I would have to get myself into the back of the ambulance. I did, and off to the University Medical Center, where we repeated the procedure in reverse. Except that as we strolled into the building, my left leg said no. Short story of the moment is everyone cleared the ways as I went down, and then they helped me up. By the time I was in the surgery room, the doctor's consult room, my face was beginning to getting very numb and the left side had dropped even more. A lovely nurse took one look at me, spoke the word bugger, which means shit, rushed out and came back with the doctor in tow. He then said something under his breath and off to hospital we went. Пришел врач кампуса и сказал, что со мной все в порядке, это просто гипервентиляция. Он не сделал никаких тестов из тех, которым недавно обучал выпускников при оказании первой помощи в экстренной ситуации.
Сотрудники скорой повели меня к лифту. Моя левая нога волочилась сзади. Мы спустились вниз на первый этаж и вышли к машине скорой помощи. Поскольку я был большим парнем, 125 с лишним килограмм, они в своей мудрости решили, что мне придется самому забираться в машину сзади. Я сделал это, и мы поехали в университетский медицинский центр, где мы повторили все это в обратном порядке. Вот только когда мы прогулочным шагом входили в здание, моя левая нога отказала. Краткая история момента такова. Все уходили с пути, когда я спускался вниз, и помогали мне на подъеме. К тому моменту, когда я оказался в приемном покое, мое лицо сильно онемело, а левая сторона еще больше опустилась. Симпатичная медсестра, едва взглянув на меня, произнесла слово «бедняга», мгновенно выскочила и вернулась с доктором. Он пробормотал что-то себе под нос и пошел в больницу. I can remember sitting on a gurney bed, you know, those really uncomfortable hospital beds they use in the emergency rooms, oblivious to anything and wondering why I was sharing a room with a lady and her little boy. The doctors kept asking me if I'd seen my wife. And I started getting upset, as I hadn't. I couldn't tell them what she looked like, her name, or even my name. Silly when you look back, as they kept calling me Mr. Bryars. I should have known that my first name was Mr. I have another clear memory of them telling this lady that he is fine and that he just has a migraine. This lady then said, well, we're off on holiday so he can have some rest while we're away. Still no connections to who she was, even though I was, by coincidence, taking my family away. And the next day as well, the doctor told her, he, I now understand, was me, would be in hospital for at least 3 to 6 months. Of course, you can imagine the look on the lady's face when she said, for a migraine? Я помню, как сидел на больничной каталке. Ну, знаете, на одной из тех действительно неудобных больничных коек, которые используют в отделениях неотложной помощи. Безразличный ко всему, и удивлялся, почему в этой же палате находится женщина с маленьким ребенком. Врачи продолжали задавать вопрос, вижу ли я свою жену, а я стал расстраиваться, потому что не видел. Я не мог описать ее, назвать ее имя или даже свое. Так глупо, когда вспоминаешь это, ведь они продолжали называть меня мистер Брайерс. Мне следовало знать, что мое имя было мистер. У меня есть еще одно четкое воспоминание, как они говорят этой леди. Еще одно четкое воспоминание, как они говорят этой леди. С ним все в порядке, у него просто мигрень. Она отвечала, мы уезжаем на выходные, так что он сможет отдохнуть, пока нас не будет. Я все еще не понимал, кто она. Даже несмотря на то, что я по стечению обстоятельств тоже собирался отвезти семью за город. Врач сказал ей, он, теперь я понимаю, что речь шла обо мне, он останется в больнице, по крайней мере, на 3-6 месяцев. Конечно, вы можете себе представить лицо этой женщины, когда она воскликнула, из-за мигрени? Yeah, that still makes me smile. I still don't remember when I made the connection to the lady sharing my cubicle, but at some point I realized she was Joy, my wife, and the little boy was Michael, my youngest son. One thing that kept coming to me over the following weeks and months was how grateful I was that it had happened that day, the day it did, and not while I was driving with my precious load in the car. Я все еще не помню, когда я понял, кем была женщина, разделявшая со мной палату. Но в какой-то момент я осознал, что это была Джой, моя жена. А тут маленький мальчик был Майклом, моим младшим сыном. В течение следующих недель и месяцев одна мысль продолжала посещать меня. Как я благодарен за то, что это произошло тогда, когда произошло, а не когда я был за рулем машины с дорогими мне людьми. Well, after 3 episodes and having my butt planted into a wheelchair, I became quite depressed. I was at a rehab unit when the staff suggested that I have dinner with a friend, and they organized it and off I went. Young Karen is an amazing person and one of my greatest inspirations. This lady had been
in one of my first year classes of biology at the university, but disappeared sometime during the first semester. She'd had a car accident and broke C1 right at the top of the neck. Wasn't supposed to be able to breathe unaided, let alone live in a flat with a dog. I sat in my wheelchair in awe of this amazing young lady and pushed her wheelchair while she walked 21 meters around the rehab gym using a walking frame. Karen gave me the determination and the courage to keep moving, to keep living, and to live my life more joyfully. And I thank her for her amazing example of courage and determination. В двух словах, после трех инсультов моя пятая точка приземлилась в инвалидное кресло. Я стал погружаться в депрессию. Когда я был на реабилитации, кто-то из персонала предложил мне устроить ужин с другом. Они все организовали, и я пошел. Юная Карен – удивительный человек и одно из моих величайших вдохновений. Эта девушка была на одном из предметов, которые я посещал, учась в университете, биология, 101А, но в какой-то момент на первом семестре она исчезла. Она попала в автомобильную аварию и получила перелом позвонка С1. Он находится в основании черепа. Даже не предполагалось, что она сможет дышать. Даже не предполагалось, что она сможет дышать самостоятельно, не говоря уже о том, чтобы самостоятельно жить в квартире со своей собакой. Я сидел в своем инвалидном кресле, благоговея перед этой девушкой, и толкал ее инвалидное кресло, пока она шла 21 метр по периметру тренажерного зала при помощи ходунков. Карен дала мне решимость и мужество продолжать двигаться, продолжать жить и жить радостнее. Я благодарю ее за удивительный пример мужества и решимости. My four children, Benjamin, Megan, Lara, and Michael, have also been such an inspiration and help to me. I don't remember feeling any judgment or displeasure from them as I worked to overcome weakness and my inability to function as normal. My daughters would encourage me to sing with them to help me practice speech and making clear sounds. I recently watched an old video of me back then, and I was talking to a visitor at our home. And my two youngest were busy using me as a jungle gym or climbing wall. They had no fear and total trust in me that I would catch them. It was a hard time for them all, as they were unsure as to whether dad would be home, at hospital, or even alive when they got home from school each day. Четверо моих детей, Бенджамин, Меган, Лара и Майкл, тоже были невероятным вдохновением и помощью для меня. Я не помню, чтобы было какое-то осуждение или недовольство с их стороны, пока я преодолевал слабость и неспособность нормально функционировать. Мои дочери приглашали меня петь с ними, помогали заниматься речью и произносить звуки чисто. Недавно я посмотрел старое видео того периода. Я разговаривал с гостем в нашем доме, а двое младших детей использовали меня как шведскую стенку или скалодром. У них не было никакого страха, и они полностью доверяли мне и тому, что я их подстрахую. Это было трудное время для них, поскольку они не были уверены каждый день, возвращаясь из школы, будет ли их отец дома, в больнице, и даже будет ли он жив. At the time, it was a bother and contention, as well as a source of perceived stress. But my oldest son had a delivery run. He delivered pamphlets to letterboxes around our neighborhood. I would spend the day folding and sorting into bundles. I made myself do this wherever and whenever possible, using my left hand to do the bulk of the work. This was extremely tiring, and at times I would simply pass out and sleep at the table while doing the job. At first, these sleeps would be quite frequent, but as time progressed, I got more able, they became less needed, and I became more agile and coordinated with my left side. At one point, I noticed I was becoming very left-handed. 20 years down the line, and I can still be driving my car and realize that my left hand is planted in my lap, unused. I would then make my hand participate in the driving process and hold the steering wheel. I've realized that I still need to function in a very conscious fashion. And that as I do this, my body then also functions well and fully. We have become
We have become trapped in a habit of movement and use of our limbs, consciously using my legs and noting how my feet sound as I walk allows me to hear and notice any imbalances in my stride. I have found this to be true of even the most able-bodied people that come to me for therapy. We get to a level of non-thinking about our body and function from habit and very unconsciously. And as they become more body aware and become more conscious, they're also noticing that they move more fluidly. Often they comment on feeling less restrictions, etc. And one client I have had the pleasure of working with over a long period of time has always had an amazing range of motion in his upper body. Surprising, considering his profession, that of a diesel mechanic, working on big trucks. He commented that he treated his work as a gym and was stretched through any restriction he would feel. But his back pain wouldn't go away until we began addressing the restrictions and imbalances in his lower back and legs. I recently watched him perform on stage with a group of friends and then noticed that although he probably being one of the oldest there was the most agile and relaxed in his movements. There is a great deal to be said for being and moving more consciously throughout everyday life. В то время мой старший сын работал курьером. Это было яблоком раздора и источником стресса. Он разносил брошюры по почтовым ящикам нашего района. Я проводил дни за сортировкой и раскладыванием брошюр по пакетам. Я заставлял себя делать это всеми возможными способами, используя для основной части работы левую руку. Это было чрезвычайно утомительно. И время от времени я просто отключался и засыпал на столе, выполняя эту работу. Поначалу такие моменты случались довольно часто. Но с течением времени и по мере того, как я становился более дееспособным, потребность в них стала меньше, а моя левая сторона стала более подвижной и скоординированной. В какой-то момент я заметил, что становлюсь скорее левшой. Хотя по прошествии 20 лет бывает, что я веду машину и осознаю, что моя левая рука лежит на бедре незадействованная. Тогда я включаю руку в процесс вождения, чтобы она держала руль. Я понял, что мне все еще нужно действовать очень осознанно. И когда я это делаю, мое тело функционирует успешно и полностью. Мы застреваем в ловушке двигательных привычек и того, как мы используем свои конечности. Когда я осознанно задействую собственные ноги и подмечаю, какой звук издают стопы при ходьбе, это позволяет мне услышать и заметить любой дисбаланс в моей походке. Я обнаружил, что это работает даже для самых здоровых людей, которые приходят ко мне на терапию. Мы не думаем о нашем теле и функционируем из привычки и глубоко неосознанно. Как только мои пациенты начинают прислушиваться к собственному телу и становятся более осознанными, они также замечают, что их движения становятся более текучими. Зачастую они говорят, что чувствуют меньшую скованность и прочее. У одного клиента, с которым я имел удовольствие работать долгое время, был невероятный диапазон движений в верхней части тела. Это удивительно, учитывая его профессию. Он дизельный механик, работающий с большими грузовиками. Он говорил, что относится к своей работе как к занятиям в тренажерном зале и разминается, когда чувствует любую скованность. Но боль в спине не проходила, пока мы не начали работать с ограничениями и дисбалансом в нижней части спины и ногах. Недавно я наблюдал за его выступлением на сцене с группой друзей и заметил, что он, хотя и был, вероятно, одним из самых старших там, но был самым гибким и расслабленным в своих движениях. Надо сказать, это важно. Будете двигаться более осознанно в повседневной жизни. In my journey towards wellness, I've had to make some really hard realizations about me and about life. I have had a lot of input from people who cared, as well as from people who didn't. And it was has been part of that journey to discover how to tell the difference. Some well-meaning, others just mean. But that's another story and another journey.
As part of my recovery, a lady I knew as Auntie Rangi offered to come and massage me on a weekly basis. This was both amazing and painful, but exciting at the same time. It seemed to reconnect the dots, so to speak, and reminded the brain that there was indeed a left side. We also found that my right side was extra sensitive and compensating for the lack of feeling on the left. This wonderful lady also put me on the path of a journey to a soft discovery and understanding that will last until and beyond my last breath. Her love and patience with me will live on as I pay it forward to others with whom I have the honor and pleasure to work with and for. На пути к выздоровлению мне пришлось осознать некоторые действительно трудные моменты о себе и о жизни. Мне встретилось много людей, которым не все равно, так же, как и много людей, которые были безразличны. И все это было частью пути, чтобы научиться видеть разницу. Одни были доброжелательны, другие злы, но это другое путешествие и другая история. В период выздоровления женщина, которую я знал как тетушку Ранги, предложила приходить и делать мне массаж каждую неделю. Это было одновременно удивительно и болезненно, и в то же время захватывающе. Этот массаж как бы заново соединял точки, так сказать, и напоминал мозгу, что левая сторона на самом деле существует. Мы также обнаружили, что моя правая сторона стала сверхчувствительной и компенсировала нехватку чувствительности слева. Эта удивительная женщина вдохновила меня на путь самопознания, который длится до сих пор и будет продолжаться до моего последнего вздоха и после него. Ее любовь и терпение живут во мне, и я передаю их другим, тем, с кем и для кого я имею честь и удовольствие работать. A really good friend, Morgan, had just completed this training in rehabilitation and physio care. He came to visit me. And I thought that I was doing really well in recovery, but was shocked to discover how far I still had to go. He took me through a couple of tests, which demonstrated to me what was ahead. Morgan showed me a set of exercises to do, and these I did almost through distraction. Simple ones, like putting my hand out in front of me and taking it and turning it palm down and then to supine palm up. Yes, I could do it with my eyes open, but when I shut my eyes, I ceased to feel my arm and hand and so couldn't tell if it was moving or not, let alone if it was up or down. It would actually cause a deep feeling of panic and fear the first time I tried this exercise. Однажды ко мне в гости пришел Морган, мой хороший друг, который недавно завершил обучение в области реабилитации и физиотерапии. Я думал, что преуспел в восстановлении, но был потрясен, узнав, какая работа еще предстоит. Он провел со мной пару тестов, которые показали мне, что ждало впереди. Морган показал мне комплекс упражнений, и я выполнял его почти до умопомрачения. Очень простые упражнения, как, например, вытянуть руку вперед, повернуть кисть ладонью вниз, а потом ладонью вверх. Да, я мог выполнить это упражнение с открытыми глазами, но когда я закрывал глаза, то переставал чувствовать ладонь и руку, поэтому не мог сказать, двигается она или нет, не говоря уже о том, повернута моя ладонь вверх или вниз. Это вызвало чувство острой паники и страха, когда я впервые пробовал выполнить это упражнение. It's interesting here. I find as a therapist, I now do the opposite and look away from what it is I'm massaging so that I can gain a better perception of what it is my hands are aware of within the tissue. When teaching massage, I would ask a student what they feel and they would immediately look with their eyes. And thus turning off their perception and feel. As I got them to turn their sight off and perceive more with the hands and being, they in turn could go deeper into the massage without force. Вот что интересно. Я обнаружил, что как массажист теперь я делаю наоборот и не смотрю на то, что я массирую, чтобы достичь более глубокого восприятия того, о чем осознаны мои руки, прикасаясь к тканям тела.
Обучая массажу, я задавал студентам вопрос о том, что они чувствуют. И они тут же устремляли свой взгляд на зону, с которой работали, тем самым отключая восприятие и ощущения. Когда я заставлял их отключать зрение и воспринимать больше через руки и сущность, они, в свою очередь, погружались в массаж глубже и без усилий. I also tried a number of tried and true methods for improving my memory. Pieces of paper didn't work, as I forgot I even had the piece of paper, and so resorted to writing on the back of my hand. This worked as long as I didn't wash my hands too thoroughly. Pieces of string didn't work, as one, I couldn't put it on the hand that had feeling, and two, if I put it on the hand that had no feeling, then I forgot it was there. And then forgot what the string was for. I had to carry my student ID with me everywhere, as when people asked me my name, even if they said, "Hey Greg, what's your name?" I didn't have a clue. An example of this was one day my wife asked me to go into the bank and cash a check for her. I was stressed and tired, but did as requested. As I walked up to the teller, I realized that I didn't know her, as I was unfamiliar with this branch. And suddenly started to panic. The teller asked me if this was my check, and I could only reply that I thought so. Then she asked me my name. There she had me. I didn't know. Fortunately, a staff member from the branch I normally go to was there and came to my rescue. After reassuring the teller that I was actually the person named on the check and that she knew me, I was given the money and sent on my way. It took me a long time before I could go to an unfamiliar shop after that. At campus, I would only deal with department staff with whom I was familiar. Friends with whom I had studied with for the past 3.5 years were so patient and kind. They soon worked out if I hadn't seen them or spoken to them in the last couple of months, then there was a huge chance that I would know them, but wouldn't know their names. I knew them, but would not know their names. This I found very distressing. And even nearly 20 years passing, it is still my biggest hurdle to overcome. Я также использовал ряд проверенных и работающих методов для улучшения памяти. Заметки на бумаге не помогали, поскольку я забывал о самом наличии такой заметки. Так что я стал применять записки на тыльной стороне руки. Это спасало до первого тщательного мытья рук. Узелки на память не работали, потому что, во-первых, я не мог завязать нитку на чувствительной руке, а во-вторых, если я завязывал нитку на нечувствительной руке, то я забывал о том, что она там есть, а еще я забывал о том, для чего эта нитка. Я должен был повсюду носить с собой студенческий билет, поскольку если люди спрашивали, как меня зовут, даже если они говорили: «Эй, Грег, как тебя зовут?», я был в растерянности. В качестве примера однажды моя жена попросила меня сходить в банк в городе и обналичить чек для нее. Я был в стрессе и уставшим, но сделал, о чем попросили. Подойдя к кассиру, я понял, что не знаю ее, поскольку не знаком с этим филиалом банка. И внезапно начал паниковать. Кассир спросила меня, не мой ли это чек, и я смог лишь ответить, что, скорее всего, это так. Потом она спросила, как меня зовут, и вот я у нее в руках. Я не знал. К счастью, сотрудница из филиала, куда я обычно хожу, была там и пришла мне на помощь. После того, как она заверила кассира, что я на самом деле тот человек, который указан в чеке, что она меня знает, мне выдали деньги и отправили во свояси. После этого случая прошло много времени, прежде чем я смог ходить в незнакомые магазины и прочие места. В кампусе я взаимодействовал только с теми сотрудниками, с которыми был знаком. Друзья, с которыми я учился в течение последних 3,5 лет, были очень терпеливыми и добрыми. Они быстро уяснили, что если мы не разговаривали или не виделись пару последних месяцев, то велик шанс, что, узнав их, я не смогу вспомнить их имена. Это меня очень огорчало, и даже по прошествии почти 20 лет это все еще одно из самых сложных препятствий, которые нужно преодолевать.
Is any of this above familiar? I'm sure that if you'd had a stroke or even a head injury, you would be able to relate to at least part of what I've just have said. Those of you who have family or friends that have had been affected by strokes may also see similar situations with their friends and loved ones. The reason for the above story is it's just to show that we all have similar issues and some will vary to different extremes. You are normal, and I would like to tell you that they can be overcome and things regather back into the whole of who you are. Whatever you see or perceive as you can recover or into being fully normal or part thereof. It really depends on you and what you are prepared to do to get there. I've had clients who have achieved results to various levels of recovery and stopped. Why? Because they'd done what they wanted to do and didn't want to put any more effort into moving further along. They are content with where they are. And I just had to learn to accept that. And I do, and love them for the lessons I've learned from them about me and the way I be. Что-нибудь из этого вам знакомо? Я уверен, если у вас был инсульт или даже травма головы, то вам знакома, по крайней мере, часть того, о чем я сказала. Те из вас, у кого есть члены семьи или друзья, перенесшие инсульт, также могут увидеть схожие ситуации. Причина, по которой я рассказала вам эту историю, в том, чтобы показать, что у всех нас похожие проблемы, и степень некоторых из них будет варьироваться. С вами все в порядке. И я хочу вам сказать, что это можно преодолеть и вновь собрать себя в целостность того, кем вы являетесь, кем бы вы себя не видели и не воспринимали. Вы можете достичь полного или частичного восстановления. Это действительно зависит только от вас и от того, на что вы готовы пойти, чтобы восстановиться. У меня были клиенты, которые достигали различных уровней восстановления и останавливались на этом. Почему? Потому что они уже достигли того, что хотели, и они не желали прилагать больше усилий, чтобы достичь еще большего. Они довольствуются положением дел, а я просто должен был научиться принимать их выбор. И я делаю это, и я люблю их за те уроки, которые они мне преподали обо мне и о способе моего бытия. Margarita has to leave in half an hour to go to work, and I'm wondering if you are okay with us reading one more chapter and probably not having time for questions. Is that okay with everybody? Грег говорит о том, что мне нужно идти. У меня работа через 20 минут, полчасика. Смотрите, мы можем прочитать следующую главу. Или если у вас есть вопросы, вы можете сейчас задать вопросы по той, которую мы уже прочитали. Как выберете? And if you have Вопросы есть у questions, кого-то? if you have a question, put it into the group chats on Telegram and I'll answer them. И, ну, если у вас есть вопросы, и вы их не можете, ну, не готовы сейчас, например, задать, вы всегда можете их написать в группе в Телеграме, и Грег ответит на них там, например. В Okay. общем, если у Wonderful. вас есть вопросы, у вас есть уникальная возможность спросить сейчас. No, we're just smiling. Можно Let's carry спросить on. голосом. Cool. Okay. Signposts to a different path. There are many angels that walk among us and touch our lives in some way or another to help us move in a direction that will help and heal us. Some come and go unnoticed with quiet words of wisdom, while others arrive with a big stick when we are being stubborn or reluctant. Some have touched my life simply by their example of endurance and just being, while others have touched me from afar and we have never met. Итак, следующая глава – «Знаки нового пути». Среди нас есть много ангелов, которые так или иначе касаются наших жизней, чтобы помочь двигаться в направлении, которое исцелит нас. Некоторые приходят и уходят незамеченными, тихими словами мудрости, в то время как другие приходят с кнутом, если мы упрямы или сопротивляемся. Некоторые коснулись моей жизни своим примером стойкости и просто бытия, в то время как другие коснулись меня издалека, и мы никогда не встречались. One such angel that walked among us is called Louise Hay.
This lady is loved and respected the world over. She has worked with a wide range of people and helping them overcome horrific affliction and prejudice because of health and or lifestyles. A book she wrote called You Can Heal Your Life has had a profound effect on me. First, it made me very angry. Then just plain grumpy, and then finally remorseful as my reaction to a deep truth. In the book, she identifies that thoughts and beliefs of and about ourselves that help us create the illness slash disease that brings us to a juncture in our universe. So when I read or looked up strokes, I got hit in the face with a cast iron frying pan. Louise pointed out that strokes are about giving up, resistance, and I'd rather die than change, a rejection of life, rather to the point A. Myself being in denial and angry, thought, no way, I want to live. Who was this woman and what would she know anyway? But as time allowed her gentle words to slightly seep deeper into the grey cell that rattled inside my cranial bones, I called my head. I realized how true these words were and still are today. When a client comes in and asks if I can help a family member who has had a stroke, these words come back to me. And so I ask the hard question of the family member who has had the stroke. Go on. I just lost my place, sorry. There we go. When did you decide to die? And always they look at me and acknowledge the point. Or have you, and then I say, do you still want to die? Or have you changed your mind? And if they take their time sorting out the answer, I usually find that even if they say they want to live, they actually don't, and that is okay, because that is where they are at. And at this point in their lives, and anyway, who am I to judge what is right and what is wrong for them? I've walked where they've walked. Have I walked where they've walked? No. My perspective on life has changed because someone asked me the hard question and had the love and understanding not to judge me for my thoughts, feelings, and emotions about life. And why then I found it too hard to keep on keeping on. Угу. Итак, один из таких ангелов, живущих среди нас, Луиза Хей. Эту леди любят и уважают во всем мире. Она работала с широким кругом людей, помогая преодолеть тяжелые недуги и предрассудки по поводу здоровья и образа жизни. Ее книга «Исцели свою жизнь» произвела на меня глубокое впечатление. Сначала я очень разозлился. Затем злость сменилась раздражением. А в итоге я раскаялся в своей реакции на глубокую правду. В своей книге она определяет наши мысли и убеждения, и мысли и убеждения о нас, способствующие формированию болезни, которая приводит нас к переломному моменту в нашей Вселенной. В общем, когда я прочитал, о чем говорят инсульты, то получил удар ниже пояса. Луиза указала, что инсульты – это о том, чтобы сдаться, сопротивление, и я скорее умру, чем изменюсь, отказ от жизни, довольно прямолинейно. Я был в отрицании и злился. Ни за что, я хочу жить. Кто эта женщина и что она вообще может знать? Но со временем ее нежные слова стали медленно просачиваться все глубже в серые клетки, дребезжавшие в черепной коробке, которую я называл своей головой, и я осознал, насколько эти слова были истинными и все еще являются таковыми сегодня. Когда кто-то приходит ко мне и спрашивает, могу ли я помочь члену его семьи, который перенес инсульт, эти слова возвращаются ко мне. И я задаю тяжелый вопрос этому члену семьи. Когда вы решили умереть? И каждый раз человек смотрит на меня и вспоминает тот самый момент. Тогда я спрашиваю, вы все еще хотите умереть или вы передумали?
Если они выберут паузу, чтобы выяснить ответ, я обнаружил, что обычно, даже если они говорят, что хотят жить, то в действительности не хотят. И это нормально, потому что это та точка, в которой они находятся на данный момент в своей жизни. И в любом случае, кто я такой, чтобы судить, что правильно, а что неправильно для них? Разве я прошел их путь? Мой взгляд на жизнь изменился, потому что кто-то задал мне трудный вопрос, отнесся ко мне с любовью и пониманием, достаточными, чтобы не осуждать меня за мои мысли, чувства и эмоции о жизни, и не осуждать за то, почему я решил, что продолжать держаться слишком тяжело. Thankfully, while at the University of Waikato, I was introduced to a bloke prepared to ask the hard question of me. He was a counsellor in the Student Health Centre there on the campus, and I can't remember his name. Sorry. And then point out, Greg, if you die, your kids won't have a dad. This pulled me up short and helped me to claim life and make changes, whatever that required. К счастью, в университете Уайкато меня познакомили с одним парнем, готовым задать мне трудный вопрос. Он был консультантом в студенческом центре здоровья на кампусе, и нет, я не помню его имя, извините. Затем он сказал мне следующее: «Если вы умрете, Грег, у ваших детей не будет отца». Это мгновенно встряхнуло меня и помогло мне затребовать свою жизнь и внести изменения. Те, которые которые были необходимы. Over the next few years, many things happened, and I let go many things that I held important and unchangeable and even sacred to my way of being. I reread Louise Hay several times, Wayne Dyer, Eckhart Tolle, and many other inspirational books. I learned to meditate, still my mind, discovered Qigong, and so on. Through all this, I kept learning about me and about the many things I still held deep within that reinforced that Gregory wasn't good enough. Wasn't worthy. I also learned that I had a great deal of trouble receiving from others. I was the biggest giver on the planet, and would give until there was no more of Gregory to give. To receive even a compliment was difficult, and if someone was to give me a gift, I was always looking for the drawstring, you know, the hook, or the condition on which it was given. Unconditional love was not real in my world, even from my grandmother. Wow, what a head job, eh? Realizing that this stems back to childhood, I have worked on letting this go and being able to accept gifts more readily. That is not to say that it's easy, but it's easier than then. Life is about constantly moving, evolving, and moving. Life is dynamic, constantly trying to achieve some form of balance and equilibrium. I guess the best depiction of this striving is the yin yang logo of many Eastern martial arts groups. No. Where are you going? If you want me to, but that's a paragraph for me, but I can keep going. Ah, it's not paragraph for me. No, okay. Okay, so Can many things happened since the time of my first stroke and completing my you? Mm-hmm. studies at the University of Waikato. I graduated with a Master's in Science and Technology with honours, and then completed a diploma of geography before moving to Wellington and studying massage at the New Zealand School of Massage. This was an interesting place to be in. To get to class, I would have to leave my wheelchair in the car and negotiate three flights of stairs. There, I would stay until the end of the day and then would make my way down the stairs again. Initially, this would take me 10 minutes each way. By the time I graduated 18 months later, I could grab my bag and run up the stairs and go straight into class. В течение следующих нескольких лет произошло много событий, и я отпустил многое, за что держался, как за нечто важное, неизменяемое и даже священное для моего бытия.
Я несколько раз перечитывала книги Луизы Хей, Уэйна Дайера, Экхарта Толле и много других вдохновляющих книг. Я научился медитировать, успокаивать свой ум, открыл для себя цигун и многое другое. С помощью всего этого я продолжал изучать себя, изучал то, что я все еще держал глубоко внутри, то, что укрепляло мое суждение, что Грегори был недостаточно хорош, недостоин. Я также обнаружил, что у меня была огромная проблема с получением. Я был лучшим дарителем на планете, и я бы давал, пока не осталось бы ничего от Грегори. Получать даже комплимент было трудно. А если кто-то собирался сделать мне подарок, я всегда искала обоснование этому подарку. Безусловная любовь не была реальной в моем мире, даже от бабушки. Вау, какая работа для головы. Осознавая, что это уходит корнями в детство, я работал над тем, чтобы отпустить это, и над моей способностью принимать подарки теперь с большей готовностью. Я не могу сказать, что это просто для меня, но сейчас гораздо легче, чем раньше. Жизнь – это постоянное движение и развитие. Жизнь динамична и постоянно стремится достичь некой формы баланса и равновесия. Я думаю, что наиболее известным изображением этого постоянного стремления является символика инь-янь, используемая многими направлениями восточных боевых искусств. Много воды утекло. Нет. Много воды утекло после моего первого инсульта и завершения учебы в университете Уаикато. Я получил степень магистра в области науки и техники с отличием, а затем получил диплом географии до переезда в Веллингтон, Новая Зеландия, и обучение в новозеландской школе массажа. Это было интересное пространство. Чтобы попасть в класс, мне приходилось оставлять инвалидную коляску в машине и преодолевать три лестничных пролета. Там я проводил весь день, а затем проделывал свой путь, спускаясь вниз. Сначала это занимало около 10 минут в одну сторону. К моменту выпуска, 18 месяцев спустя, я хватал свою сумку, взбегал вверх по лестнице и заходил в класс. I'm so grateful to the directors and tutors of the college for their faith and trust in me, being able to study and continue on until completion of the course. This set of classes and study program allowed me to reconnect with my body, to realize that I could move forward and let go of my disability. I learned to let go of stress that would have normally left me unable to clearly communicate and function. I could sit exams and clearly and easily function. Eventually, by the end of my diploma, my tutors having been very supportive and loving. Я очень благодарен руководству и преподавателям колледжа за их веру в меня и доверие ко мне. Они дали возможность учиться и завершить курс. Учебная программа позволила мне восстановить связь с моим телом, осознать, что я могу двигаться вперед и избавиться от недееспособности. Я научился противостоять стрессу, который, как правило, лишал меня способности ясно выражаться или функционировать. Я мог сдавать экзамены и четко и легко функционировать в конечном итоге к концу моего диплома. Мои наставники были очень понимающими и любящими. One tutor was my cousin Trudy. She showed me how to move through this world in a very clear and loving manner. Even while struggling with cancer and relationship changes, etc., she was peaceful and loving to those she taught. She is an inspiration and someone who will walk with me in the fields of my mind until we meet again in person. I often hear her laughter ringing in my ears as I struggle with something, usually something that I'm, if I was truly honest, I could have left alone and it would have sorted itself out without the fuss or the bother I created around her. Trudy was my first real introduction to the question, what else is possible? This is something I will talk about later with somebody who please remind me. Одним из моих наставников была моя кузина Труди. Она показала мне, как двигаться по этому миру очень чистым и любящим образом. Даже во время своей борьбы с раком и изменений в отношениях она оставалась умиротворенной и любящей со своими учениками. Она – мое вдохновение и тот человек, который всегда будет жить в моей душе, пока мы не встретимся вновь. Я часто слышу ее смех, звенящий в моих ушах, когда я борюсь с чем-то. И это что-то
такое, что если бы я был полностью честен и оставил это в покое, то все бы уладилось само собой, без суеты и беспокойства, которые я создал вокруг этого. Труди была для меня первым настоящим приглашением в вопрос, что еще возможно. Об этом я скажу позже. Кто-нибудь, пожалуйста, напомните мне. I'm grateful to all the people who have aided me in my recovery by not trying to restrict me, but to encourage, support, and even push me to move outside my comfort zone. Some by their amazing examples of courage, strength, and love, and as such, a shining light in my life. Others by bringing new possibilities and ideas on how I can move and be in this world by allowing me to be me. I thank you. Я благодарен всем, кто помогал мне в выздоровлении, не пытаясь ограничить, а поощряя, поддерживая и даже подталкивая меня к тому, чтобы я вышел за пределы зоны комфорта. Некоторые делали это своим невероятным примером мужества, силы и любви. И они путеводные огни моей жизни. Другие приносили новые возможности и идеи того, как я могу двигаться вперед и быть в этом мире, позволяя мне быть мной. Я благодарю вас. Very cool. Thank you, everybody. Please, if you have a question, put it in the Telegram chat and I will look at it. I can translate. Грег говорит спасибо всем. Если у вас есть вопросы, вы можете их написать в чате Telegram. Грег на них ответит. Can I something that Шафада wrote here Yeah. in chat? Сейчас я прочитаю. Сейчас first in Russian. Я лежала полгода со сломанным позвоночником в четырех местах и выбрала встать и ходить. У меня же четыре дочери. Я не смогла просто лежать. И до сих пор выбираю работать над своим телом. Благодарю Грег за знакомство и благодарю своих близких за заботу в тот самый момент. So, she was lying half a year with her spine. How's it called? The Spine spinal broken. injury, yeah. Yeah, broken in four places. But Whoosh. she chose to stand up and walk. She has four daughters and she couldn't just lie. No. And still she is choosing to work with her body. Thank you, Greg. I'm very grateful for meeting you. And I'm very thankful for all my close for my close people for their care at that moment about me. Oh, that's awesome. Это великолепно. Если есть вопросы, давайте, ну, зададим их сейчас. Если хотите что-то сказать, у меня есть время. We all have amazing journeys. We all have struggles. To some, our struggles look like nothing. And to us, their struggles look like, boy, they're so hard. But there are all struggles there that we have to deal with ourselves. And Ну, just to... мы все проходим какие-то свои путешествия, свои пути, и все встречаемся с какими-то, ну, с чем можно бороться, с какими-то препятствиями, да, но для каждого эти препятствия будут свои. And And you know, it's if we can just be grateful for the love and support that we receive. И если мы просто будем благодарны за любовь и поддержку, которую мы получаем, The world opens up into a magical place. то, что откроется для нас, это будет по-настоящему волшебным, магическим местом. So thank you, thank you, thank you. And we'll see you on Tuesday. I will put the link up. But we have to let Margarita go to work. She's a busy girl. And Спасибо, спасибо всем. Мы во вторник встречаемся с вами снова. Грег разместит ссылку, мы вам еще напомним. Нам нужно отпустить Маргариту, потому что у нее работа. Ну, I'll давайте, если у кого-то есть вопросы, if somebody has questions right now, I can translate. Okay. Если If есть somebody вопросы, has a question. задавайте. Грег, вы даже улыбаетесь, как мой дедушка. Это так приятно.
Greg, you even smile like my grandfather. It's such a pleasure to see you. Thank you. Ребят, ну, спасибо. У Very меня есть вопрос. Что если, cool. на следующий звонок во вторник мы каждый из нас пригласит с собой кого-нибудь еще на этот звонок? Прям сказать человеку. Wanda has like a question, but not a question. What if on Tuesday everybody will invite somebody else, well, somebody who we know to this call just to listen and eat? Yeah, why not? It would be awesome. Да, это не Почему потому, бы и нет? Это было бы прекрасно. что там у нас мало, нас немало, мы в тельняшках, как говорят у нас в Владивостоке, да? Нас мало, но мы в тельняшках. Это про то, чтобы еще ярче ощущать это пространство, которое создает Грег. Потому что когда больше людей, пространство чувствуется еще вкуснее. Хотите? And I suggest it not because it's not a big quantity or quantity of us here, but because the more people are in this space, the more we can feel it, the more we can feel this energy. Yep. Very cool. Здорово. Хорошее Спасибо, предложение. Грег. Спасибо, Рита. Сегодня было опять такое потрясающее пространство тишины. Я за это очень люблю вас всех. Вот. Спасибо. Thank you all. Thank you, Greg, Margarita. We had today very great space of calmness and silence, and I love you all for this. Thank you. Me too. Thank you so Я much. тоже. Спасибо большое. Всем спасибо. Have a wonderful weekend. И вам отличного, великолепного уикенда, выходных. I will post the recording as soon as it's uploaded. И я размещу запись, как только она выгрузится. Thank you.